저도 선교사님이 좀 전에 포럼해 주신 것처럼 처음에 저는 예수 모르는 불신자로 있다가 우리 목사님을 통하여서 정확한 복음을 듣고 생명을 얻었습니다. Вот как нам сказал уже пастор, провел такой короткий форум свой, я тоже когда-то была неверующим человеком, и услышав от своего пастора своей церкви благую весть, я приняла Иисуса Христа и обрела жизнь. 복음 받고 나서 제가 두 가지를 계속해서 지금까지 인도받았는데, 첫 번째는 말씀의 훈련을 받는 훈련 속으로 계속 들어갔습니다. С тех пор, как я приняла благую весть, я продолжаю делать две вещи. Во-первых, я постоянно обучаюсь в Слове. 지금도 현장에 들어가고 있는데, 처음부터 지금까지 불신자 전도 현장에 계속 들어가서 이 말씀이 진짜라는 걸 확인했습니다. И также я до сих пор всегда вхожу на места действия, проповедую это Слово Божье неверующим людям и убеждаюсь в том, что на самом деле это Слово Божье есть истина. 이 말씀이 내 안에 편집된 이유는 말씀을 들고 불신 현장 가서 계속 복음 말씀을 말하다 보니까 성령께서 내 안에 말씀을 편집시켜 주셨습니다. Почему я так смогла подытожить точно благую весть? Потому что я постоянно это Слово Божье передавала неверующим людям на местах действия, и Дух Святой во мне это Слово Божье подытожил. 그래서 이번 1강 말씀이 성경의 본질이 그리스도라는 사실입니다. На первой лекции мы говорили с вами о том, что суть Библии — это Иисус Христос. 구약에는 우리를 구원하실 메시아를 보내겠다라는 언약입니다. Ветхий Завет — это обетование отправить к нам Мессию. 신약은 우리를 구원하실 분이 오셨는데 그분이 바로 그리스도 대신 예수님이다라는 성취의 말씀입니다. А Новый Завет — это исполнение Божьего Слова, и в Новом Завете говорится о том, что Мессия пришел на эту землю, и это Иисус, который является Христом. 세상에는 다 있는데 그리스도 하나만 없습니다. В этом мире есть абсолютно все, но только нет лишь одного Христа. 그리스도는 우리 인생의 모든 문제를 해결하시고 우리의 영혼을 구원하시는 분이십니다. Иисус Христос является разрешителем всех проблем и тем, кто спас нашу душу. 자, 이 복음 메시지가 우리 안에 편집되어지면 두 번째 강의가 시대와 세상을 보는 영적인 눈이 열려집니다. Если эта благая весть будет подытожена в нас, тогда, как говорилось во второй лекции, у нас откроется взгляд на эпоху. 복음의 안경을 끼고 현장과 사람들의 문제를 정확하게 볼 수 있어야 됩니다. Мы сами должны через очки благой вести хорошо смотреть на неверующих и на их проблемы. 그래서 불신자가 멸망하는 이유 6개를 나눴습니다. И также я вам передала 6 причин, почему неверующие приходят к поражению, к погибели. 복음 가진 우리는 전도해야 될 절대적인 사명이 여기에 있습니다. И именно в этом заключается абсолютная миссия, почему мы должны проповедовать. 그러면 그 불신 현장에 정확한 복음을 어떻게 전하느냐가 3강 메시지였습니다. И также на третьей лекции я передала, каким именно образом необходимо передавать благую весть неверующим людям на месте действия. 하나님을 만나는 길, 정확한 복음 메시지를 전달해 주셔야 됩니다. Неверующим необходимо передавать точную, конкретную благую весть, необходимо передавать путь спасения. 저는 상대방에게 나에게 몇 분 정도 시간을 줄 수 있냐 이렇게 물어봅니다. Каждый раз, когда я передаю благую весть, я спрашиваю человека, сколько у вас есть времени? 5분 시간 줄 수 있다 그러면 5분 만에 복음을 전달합니다. Если человек говорит, что у меня есть только 5 минут, тогда я ему за 5 минут передаю благую весть. 나에게 20분 줄 수 있다 그러면 20분 만에 복음을 전달합니다. Если человек говорит, что у меня есть 20 минут, тогда я в течение 20 минут передаю ему благую весть. 어떤 분은 30분 넘게 시간 충분히 있다면 칠판에 제가 그린 것처럼 정확하게 그림을 그려가지고 원색 복음을 전달해 줍니다. Если кто-то говорит, что у меня очень много времени, тогда я точно так же, как я вам передаю, рисую на доске, так и я человеку тоже рисую на листе бумаги все подробно и передаю очень недолгого времени благую весть. 우리의 사명은 이 생명의 복음을 모든 사람이 한 번 이상 듣도록 전달해 주는 겁니다. Наша миссия заключается в том, чтобы вот эту благую весть жизни передать всем людям, чтобы все люди услышали эту благую весть. 그럼 오늘 4강이 누가 영접하고 어떤 사람이 구원의 축복을 누리느냐, 그게 영생 주시기로 작정된 사람이 예수님을 영접합니다. И в четвертой лекции мы с вами поговорим о том, кто получает спасение, кто принимает Иисуса Христа, принимает тот, кто предуставлен ко спасению до сотворения мира.
고린도전서 12장 3절에 보니까 성령으로 아니하고는 예수를 그리스도라고 시인할 수 없다라고 말씀하셨습니다. В Писании сказано, что никто не сможет исповедовать Иисуса Господом, кроме как Духом Святым. 그래서 우리는 정확한 복음을 말해주면 하나님이 준비된 영혼은 복음을 듣고 이 그리스도를 자기 인생의 주인으로 영접하게 되어 있습니다. Если мы на местах действия будем передавать точную благую весть, тогда люди, предоставленные ко спасению, примут Иисуса Христа. 그러면 그 사람이 구원을 받게 되죠. Такие люди получают спасение. 그러면 구원의 비밀이 무엇인지를 정확하게 계속해서 전달해 주셔야 됩니다. И таким людям постоянно необходимо передавать, в чем заключается тайна спасения. 그래서 4강 제목이 영접과 구원의 비밀입니다. Тема 4 лекции — принятие и тайна спасения. 성경 말씀은 요한복음 1장 12절 말씀입니다. 영접하는 이하나 자, 아딘 곧 그 이름을 믿는 자들에게는 하나님의 자녀가 되는 권세를 주셨으니. 1:12, Иоанна 1:12. А тем, которые приняли Его, верующим во имя Его, дал власть быть чадами Божьими. 자, 먼저 구원을 받아야 될 이유를 끊임없이 현장에 전달해 주셔야 됩니다. Во-первых, на месте действия необходимо постоянно говорить о том, почему нам необходимо получить спасение. 이게 우리가 복음을 전해야 될 이유입니다. Это причина, почему мы должны передавать с вами благую весть. 제가 이번에 망대 그림을 한번 그려보도록 하겠습니다. Давайте я нарисую вам башни. 제가 아이들에게 망대를 설명할 때 이 그림을 그려서 설명해 줍니다. Я детям всегда рисую вот такую картину и объясняю им. Рисунок такой. 우리의 영혼, 마음, 생각 속에 이렇게 망대가 만들어졌다라는 의미입니다. Вот эта башня означает, что в нашей душе, в наших мыслях, в нашем духе есть башня. 맨 근원적인 문제를 항상 아이들에게 전달해 주셔야 됩니다. Но каждый раз необходимо говорить детям о коренной проблеме. 모든 인간은 태어날 때 창세기 3장 1절로 6절에 하나님을 떠난 영적 고아 상태로 태어납니다. Все люди рождаются в состоянии духовного сироты, потому что они оставили Бога. Бытие 3 глава с 1 по 6 стих. 그래서 우리 인간은 하나님을 찾기 위해서 본능적으로 다양한 종교를 찾아다닙니다. Поэтому люди инстинктивно ищут Бога и обращаются к разным религиям. 로마서 5장 12절에 아담 한 사람이 죄를 범함으로 모든 사람에게 죄가 들어오고 모든 사람에게 죽음이 왔다라고 기록되어 있습니다. Римлянам 5:12 сказано, что как одним человеком смерть вошла в мир, а через это вошла смерть, так и смерть вошла во всех человеков. 모든 인간은 태어날 때 하나님을 떠난 원죄를 가진 상태로 태어납니다. Все люди рождаются с первородным грехом. 이 죄를 짓는 자는 마귀에게 속해 있기 때문에 요한복음 8장 44절에 소속이 마귀의 자녀된 상태를 가지고 태어납니다. И так как те, кто делает грех, то те от дьявола, поэтому люди все рождаются в состоянии чад дьявола. Иоанна 8:44. 모든 인간이 태어날 때 영혼의 상태가 이걸 가지고 태어납니다. Все люди, рождаясь на эту землю, имеют вот такую проблему. Их духовное состояние именно такое. 그래서 인간은 태어날 때 영적 문제를 가지고 태어납니다. Поэтому все люди рождаются уже с духовными проблемами. 영혼의 문제를 가지고 태어난다라는 뜻입니다. Рождается с проблемой, которая есть в духе. 그때부터 사단이 우리 안에 성장 과정 속에 사단의 것을 각인시키고 뿌리내리고 체질되도록 해서 망대를 세워놨습니다. И потом уже в процессе взросления сатана сеет свое сатанинское в нас, запечатлевает это, мы в этом укореняемся, это становится нашей сущностью, и таким образом сатана строит в нас башни. 창세기 3장 4절로 6절에 보면은 마귀가 네 가지의 거짓말로 하와를 속이는 장면이 나옵니다. В Бытие 3 главе с 1 по 6 стих говорится о том, как дьявол обманул Еву 4 видами лжи. 선악을 알게 하는 나무의 실과를 먹어도 죽지 않아 너의 눈이 밝아져 네가 하나님처럼 될 수 있어 선과 악을 구분할 능력을 갖게 돼 이렇게 속입니다. Он обманул. Первая ложь — не умрете. Вторая — откроются глаза ваши. Третья ложь — вы будете как Бог. И четвертая ложь — будете отличать добро и зло. 마귀 유혹에 속아서 우리 인간이
선악과 열매를 따먹는 죄를 범함으로 그때부터 우리 인간은 나 중심으로 내가 주인 되어져서 살아가는 영적 상태를 가지게 되었습니다. И так как человек обманулся обольщением дьявола, совершил грех, поэтому человек рождается, имея сосредоточенность на себе. 창세기 6장 3절로 6절에도 하나님의 영이 떠나니 인간이 육신이 되니라. И также 물- Бытие 6 глава, с 3 по 6 стих. Говорится, что 네피림이 Божий Дух оставил, 네피림이 그 사람 속에 들어와서 그 사람을 장악하는 상태가 되어졌습니다. Дух Божий оставил человека, и человек стал плотью, и поэтому исполины захватили человека, и человек стал зациклен на материальном. 쉽게 말하면 사단이 들어와서 인간의 영혼, 마음, 생각을 장악하게 됐다라는 겁니다. Это означает, что сатана вошел в человека и захватил его мысли, сердце и дух. 5절 6절에 자세히 읽어보시면은 사단에게 잡혀 있는 우리 인간의 생각, 마음, 삶의 상태가 죄악으로 가득하다라고 기록되어 있습니다. Бытие, 6 глава, 5-6 стих говорится именно конкретно о душевном состоянии человека, его мыслях, его сердце, что он схвачен дьяволом. 그래서 창세기 11장 1절로 8절에 보니까 바벨탑을 쌓아서 성공 중심의 인생을 살도록 함정을 파놨습니다. В 11 главе с 1 по 8 стих говорится о том, что люди стали строить Вавилонскую башню и стали жить, сосредоточившись на своем успехе. 우리의 마음속 깊은 곳에 나 중심, 물질 중심, 성공 중심으로 인생을 살아가도록 함정을 마귀가 파놨습니다. То есть дьявол расставил такие ловушки, что глубоко в нашей душе, в нашем подсознании мы живем, сосредоточившись на себе, на материальном и на успехе. 잘 보세요. 우리의 삶이 의식주를 향하여 살아가고 있습니다. Мы с вами живем, значит, по своему бессознательному. То, что у нас в подсознании сидит, мы так и живем. 그런데다가 사단이 우리 사람의 생각 속에 생각의 틀을 만들어서 가다놨습니다. И далее сатана расставил рамки в наших мыслях. 내가 열심히 사는데 내 인생에 문제가 오니까 무속을 찾아가서 문제 해결하려고 몸부림칩니다. Я вроде бы усердно живу, но у меня что-то не получается, поэтому я обращаюсь к колдунам, к шаманам для того, чтобы решилась моя проблема. 물질을 위해서 열심히 사는데 우리 인간에게는 여러 가지 문제가 오기 때문에 점수를 의지하면서 살아갑니다. Я вроде бы усердно пытаюсь заработать себе материально, усердно живу, сосредоточившись на материальном, но приходят всякие разные проблемы, поэтому я обращаюсь к гадалкам для того, чтобы решить свои проблемы. 인기와 명예와 권력과 돈을 다 가져도 인간의 영적 상태는 공허하고 허무하기 때문에 문화를 찾아서 안식을 누리려고 합니다. Несмотря на то, что человек живет ради почестей, ради звания, ради признания, ради успеха, но в душе все равно остается пустота, поэтому человек обращается к мирской культуре для того, чтобы заполнить свою пустоту и как-то развлечься. 사도행전 13장 10절에 박수 무당 속에는 악한 영이 들어 있었습니다. Деяние 13 главе 10 стихе сказано, что волк, который был значит, там был волк, он был схвачен дьяволом. 사도행전 16장 16절에 그 점술인 속에 더러운 귀신이 들어가 있었습니다. И далее Деяние 16:16 сказано, что девушка была одержима духом прорицательным. 에베소 지역에 우상 문화를 가지고 수많은 사람들이 귀신이 주는 불치병으로 고통당하고 있었습니다. Из-за того, что в Ефесе культура была переполнена идолопоклонством, поэтому там люди страдали многие от неизлечимых болезней. 그리고 사단이 우리 인간에게 영적으로 올무를 탁 걸어서 지옥불로 끌고 갑니다. Далее сатана расставил свои плотские сети, этими сетями поймал людей и ведет их в ад. 그게 두 번째 강의 때 제가 드렸던 불신자가 멸망하는 이유 운명 6가지입니다. Это то, что я вам говорила на второй лекции вчера, о том, что человек, неверующий человек, живет в 6 видах судьбы. 인간의 영혼의 상태는 근본 문제 속에 빠져 있습니다. Духовное состояние человека находится в коренной проблеме. 인간의 마음은 나 중심, 물질 중심, 성공 중심으로 가득 차 있습니다. А сердце человека переполнено сосредоточенностью на себе, на материальном и на успехе. 우리 인간의 생각의 상태는 귀신에게 장악되어져 있습니다. А мысли людей схвачены бесами. 그래서 이런 점술, 무속, 문화에 집착하고
중독되어져 있는 상태입니다. Поэтому люди схвачены шаманизмом, колдовством, гаданием и культурой. 마지막으로 인간의 삶은 불신자 상태 6가지 운명대로 살아갑니다. И далее уже люди живут как это, 그래서 в 6 состояниях неверующего человека. 제가 그림을 그릴 때 이렇게 마귀가 우리 인간을 사로잡고 있다라고 이야기해 주는 겁니다. И потом я уже рисую дьявола. 그래서 이 사단이 우리 속에 망대를 딱 만들어 놓고 우리 인간을 멸망으로 끌고 갑니다. Вот таким образом дьявол поставил башни и ведет людей за собой. 마태복음 12장 29절에 보니까 우리 속에 강한 자가 우리 인간을 사로잡고 있다라고 기록되어 있습니다. Матфея 12:29 сказано, что человека держит сильный. 이 강한 자를 결박하고 나서 영혼을 구원해낼 수 있습니다. Сначала нужно связать сильного для того, чтобы можно было спасти душу человека. 고린도후서 10장 4절로 5절에 우리 지정의 속에 견고한 진을 치고 있습니다. Далее 2 Коринфянам 10 глава, 4-5 стих сказано, что в нашем сознании, подсознании, бессознании стоят твердыни сатаны. 고린도후서 4장 4절에 세상 신이 복음의 광채가 우리에게 비치지 못하도록 혼미케 하고 있습니다. 2 Коринфянам 4:4 сказано, что Бог века сего ослепляет умы, чтобы не воссиял свет благовествования для нас. 요한복음 16장 11절에 보니까 세상 임금이 우리의 삶을 장악하고 있습니다. Иоанна 16:11 сказано, что князь века, князь 교회마저도 мира 마태복음 держит 16장 людей. 14절에 다른 복음의 속도로 사단이 교회 안에도 이렇게 다른 복음을 퍼뜨립니다. Далее Матфея 16:14 сказано, что сатана даже действует и в церквах и делает так, чтобы люди передавали другую благую весть. 자, 이 문제를 해결하기 위해서 하나님이 이 땅에 그리스도 대신 예수님을 보내셨습니다. Для того, чтобы решить эту проблему, Бог отправил на эту землю Иисуса Христа. 그래서 그리스도가 아니고는 절대 여기에서 빠져나올 수 없습니다. Без Христа невозможно выбраться из этого состояния. 그래서 베드로가 다른 이로서는 구원받을 수 없나니 천하 인간의 구원을 받을 만한 다른 이름을 준 적이 없다라고 복음의 유일성을 정확하게 전달했습니다. Поэтому Петр точно конкретно сказал, что нет другого имени под небом, данного человеком, которое надлежало бы нам спастись. Деяния 4:12. 사단이 만들어 놓은 20가지 망대 아래서 우리를 구원할 영웅은 이 땅에 아무도 없습니다. Никто не может спасти нас из состояния схваченности дьяволом, из его башен, из его рамок, ловушек и сетей. 예수님이 그리스도로 오셔서 우리 인생의 모든 문제를 해결하시고 우리를 구원하시는 분이십니다. Но Иисус пришел на эту землю Христом, разрешил все наши проблемы и спас нас. 그래서 예수님께서 이 그리스도는 우리를 완전히 구원하는 구원자가 되신다라고 요한복음 14장 6절에 말씀하셨습니다. Поэтому Иоанна 14:6 сказано, что Иисус является совершенным Спасителем. Христос. 예수님이 내가 길이요 진리요 너희에게 생명을 주러 왔다라고 인생의 해답을 이야기하고 계십니다. В этом стихе говорится, что Иисус сам о себе говорит, что «Я есть путь, истина и жизнь, я единственный Спаситель, и единственный тот, кто может дать вам ответ». 요한복음 3장 16절에 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 그리스도를 보낸 것은 세상 사람들을 구원하려고 보내셨다라고 약속하셨습니다. И также Иоанна 3:16 сказано о том, что Бог так возлюбил мир, что отдал Сына Своего Единородного, для того, чтобы всякий верующий в Него не погиб, но имел жизнь вечную. 구약의 많은 사람들은 오실 메시아를 바라보며 구원받았습니다. В ветхозаветное время люди получили спасение, когда верили в Мессию, который должен прийти. 사도 바울과 초대교회 성도들도 그 당시 부활하신 그리스도를 믿음으로 구원받았습니다. Значит, получается, Павел и верующие ранее церкви получали спасение, потому что веровали в Христа, который тогда при их жизни воскрес. 2025년을 살고 있는 우리도 예수 그리스도를 믿음으로 구원받습니다. А мы сами, которые живут спустя 2000 лет после прихода Иисуса Христа на землю, получаем спасение этого Христа тоже. 그래서 히브리서 13장 8절에 그리스도는 어제나 오늘이나 영원토록 우리를 구원하신 동일한 언약이 되어지는 겁니다. Поэтому Евреям 13:8 сказано, что Христос вчера, сегодня и во веки тот же.
그래서 우리가 구원을 받아야 될 이유와 예수님이 이 땅에 구원자로 오신 이유가 여기 있습니다. Здесь заключается, почему Христос должен был прийти на эту землю. 우리가 현장에 전달해야 될 답은 뭐냐면 인간이 구원을 받아야 될 이유와 예수 그리스도가 우리의 구원자로 오셨다는 사실을 정확하게 전달해 주셔야 됩니다. На место действия необходимо точно и конкретно передать, почему необходимо получить спасение, причину, и также передать о том, что Иисус пришел на эту землю Христом для того, чтобы спасти нас. 그럼 그 중에 영세전에 구원 주시기로 작정된 사람이 예수님을 주인으로 딱 영접하게 됩니다. Если вы будете так делать, тогда люди, предоставленные к спасению, будут принимать Христа. 제가 거기 성경 구절 9개를 정확하게 기록해 놓았습니다. И там я записала 9 стихов из Библии в этом пункте. Первый — тайное принятие. 요한복음 1장 12절에 예수님을 영접한 순간 자녀된 신분 권세가 바로 주어집니다. Иоанна 1:12. Как только вы принимаете Иисуса Христа в свое сердце, вам сразу дается власть быть чадами Божьими. 에베소서 2장 8절로 9절에 이 구원은 하나님이 우리에게 주시는 선물입니다. Ефесянам 2 глава, 8-9 стих — это спасение нам дается в дар. 예수 믿는 순간 우리에게 구원의 선물이 주어지는 겁니다. Когда мы с вами верим в Иисуса Христа, в этот момент нам дается дар спасения. 요한계시록 3장 20절에 보니까 볼지어다 내가 문 밖에 서서 문을 두드리노니 누구든지 마음문을 열고 나를 영접하면 내가 그 속에 들어와 그 사람과 함께 동거하며 살겠다라고 예수님이 말씀하셨습니다. Откровение 3:20 Иисус сказал: «Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною». 이게 임마누엘입니다. Это Иммануил. 예수 영접한 순간에 성령 하나님이 우리 안에 들어오셔서 우리와 영원토록 함께 하십니다. В момент принятия Дух Святой входит в наше сердце и вечно пребывает вместе с нами. 그래서 요한복음 14장 16절로 17절에 그 성령은 보혜사 성령이라고 기록되어 있습니다. Иоанна 14 глава 16 и 17 стих сказано, что это Дух Святой является утешителем. 보호할 보, 은혜자, 가르칠 사자. Значит, говорится о том, кто нас охраняет, потом тот, кто нам дает благодать, и тот, кто нас учит. 성령이 우리 안에 내주하는 게 구원입니다. Если Дух Святой пребывает внутри нас, значит, мы получили спасение. 우리가 성령의 인도받는 것은 말씀을 따라가는 겁니다. А руководство Духа Святого мы можем получить тогда, когда следуем за Словом Божьим. 그 성령은 우리에게 충만한 힘을 주시겠다라고 약속하셨습니다. Бог обещал дать нам переполнение этим Духом Святым. 그 이유는 세계복음화 때문에 성령 충만 주신다라고 약속하셨습니다. Для чего Он это обещал? Для того, чтобы выполнить всемирную евангелизацию. 우리가 기도할 때 성령이 실제로 역사하십니다. Когда мы с вами молимся, тогда Дух Святой по-настоящему реально действует. 이게 우리가 말하는 신앙생활입니다. Это и есть наша жизнь веры. 예수 믿기 전에는 마귀가 우리의 주인 되어져서 마귀의 종로로 타고 마귀에게 끌려다녔는데 이제 거기에서 빠져나와서 성삼위 하나님과 함께하는 겁니다. Спасение — это такое происшествие, когда мы были когда-то чадами дьявола, когда сатана был нашим хозяином, когда мы следовали за ним, он вел нас за собой, но мы из этого состояния выбрались, и теперь триединый Бог действует в нашей жизни. Вот это и есть спасение. 그래서 고린도후서 5장 17절에 누구든지 그리스도 안에 있으면 새로운 피조물로 거듭난 겁니다. Поэтому 2 Коринфянам 5:17 сказано, что тот, кто во Христе, тот новая тварь. 마귀의 자녀가 아닌 하나님의 자녀된 신분을 소유한 겁니다. То есть теперь человек обрел новый статус, и он теперь не чадо дьявола, а чадо Божье. 우리는 지옥 백성이 아니라 천국 백성이라는 시민권을 가지고 살아가는 겁니다. Мы с вами больше не являемся народом ада, мы с вами имеем гражданство Божьего Царства. 우리는 죄인이 아니라 그리스도 피로 말미암아 죄 사함 받은 의인의 신분을 가지고 살아가는 겁니다. Мы с вами больше не грешники, мы с вами праведники, которые получили такой статус благодаря крови Христа. 그래서 사도 바울이 법적으로 죄와 사망의 법에서 해방받았다라고 말씀하고 계십니다. Поэтому Павел, Римлянам 8 глава 1-2 стих, говорит, что мы получили освобождение по закону жизни Духа. 생명의 성령의 법으로 죄와 사망의 법에서 해방받았다라고 하셨습니다. Сказано, что мы получили освобождение по закону Духа жизни. 더 놀라운 것은
요한복음 1장 1절부터 11절에 우리 안에 생명의 빛이 임한 겁니다. Но что более удивительный факт, что мы, как сказано Иоанна 1 глава с 1 по 11 стих, получили свет жизни. 이 빛은 세 가지의 역할을 합니다. А свет выполняет три функции. 제가 우리 랩런트들에게 질문을 많이 하는데 얘들아 어두운 곳에 뭐가 필요해? 이렇게 질문합니다. Я часто спрашиваю ремнантов и говорю им: ремнанты, как вы думаете, что нужно в том месте, где темно? 가끔 교실에 불을 다 끕니다. И, допустим, выключая свет в комнате. 이 어두운 곳에 무엇이 필요할까? 물어봅니다. И спрашиваю, что нам нужно теперь в такой темной комнате? 모든 아이들이 빛이 필요해요 이렇게 말합니다. Все говорят: нам нужен свет. 우리 안에 생명의 빛이 비추면 어두움이 사라지게 되어 있습니다. Если в нас будет светить свет, тогда тьма уйдет. 소리를 질러서 어두움이 사라지는 게 아닙니다. Тьма уходит не потому, что мы будем кричать. 저와 여러분이 예배를 드린다는 말은 우리 안에 복음의 생명의 빛을 비추는 시간이 예배 시간입니다. Когда мы с вами приносим богослужение, тогда в нас светит свет благой вести. 그러면 우리 속에 있는 어둠의 영들이 떠나가게 되어 있습니다. И в этот момент тьма уходит. 저와 여러분이 기도한다는 말은 빛을 비추어 주는 겁니다. Почему мы должны молиться? Для того, чтобы светить светом. 우리가 렘넌트 한 영혼을 품고 기도하면은 그 아이를 잡고 있는 어둠의 세력이 떠나가게 되어 있습니다. Если вы вложите в свое сердце одного ремнанта и будете молиться за него, тогда тьма, которая держит этого ремнанта, уйдет. 그리고 두 번째는 빛은 생명을 뜻하는 겁니다. Далее, что еще делает свет? Свет сохраняет жизнь. 저와 여러분이 정확한 복음의 빛을 누리고 있으면 구원받을 사람이 그 빛으로 오게 되어 있습니다. Если мы с вами будем наслаждаться светом Христа, тогда к этому свету придут люди, которые будут получать спасение. 그래서 이사야서 60장 1절로 3절에 보면은 우리 안에 영광의 빛이 임하였으니까 빛을 발하라고 말씀하셨습니다. Поэтому Исаия сказано: так как у вас уже есть свет, поэтому восстань и светись. 그러면 열방의 사람들이 그 빛으로 나아올 거라고 성경에 분명히 약속되어 있습니다. И в Библии сказано, что народ придет к этому свету. 그리고 어두운 곳에 빛을 비추면 보이지 않은 것들이 보여지게 되어 있습니다. И также, если вы будете светить светом во тьме, тогда вы начнете видеть то, что раньше не было видно. 우리 속에 눈에 보이지 않는 사단이 각인시켜 놓고 뿌리 내리게 해놓고 체질되게 만든 이 사단의 것들이 보여지기 시작합니다. Если будете светить светом, тогда вы начнете видеть то сатанинское, что было запечатлено у вас, в чем вы укоренились и что стало вашей сущностью. 저는 제가 예수 믿기 전에 내가 이런 여기에 갇혀 있다라는 사실 자체도 모르고 살았습니다. Когда я не верила в Иисуса Христа, я даже не знала и не думала о том, что я могу быть схваченной сатаной. 그래서 누가 예수 믿으라 그러면은 싫다 그러고 안 믿는다 그러고 그건 거짓말이라고 이렇게 말했습니다. Поэтому, когда мне кто-то говорил: да, вам нужно верить в Иисуса, я говорила: не хочу, не буду, вот так отвечала. 그러나 어느 날 저희 목사님이 성경 말씀을 가지고 저에게 이 불신자 상태 6가지를 자세하게 말씀 가지고 이야기해 주셨습니다. Но однажды я встретилась с пастором, и он мне подробно, конкретно, используя места из Писания, рассказал о 6 состояниях неверующего человека. 그 말씀을 들으면서 아 내가 구원을 받아야 될 이유가 여기 있구나 깨닫게 된 거죠. И когда я послушала именно места из Писания, тогда я поняла: оказывается, вот почему я должна получить спасение. 그래서 저는 예수가 4대 성인 중에 한 분이라고 알고 있었거든요. Я раньше думала, что Иисус это какой-то просто политический 한마디로 значит, 말하면 общественный 훌륭한 деятель. 분이라고 알고 있었어요. Я просто думала, что он общественный деятель, какой-то выдающийся человек. 모슬렘에서는 예수님을 예언자라고 말합니다. Допустим, мусульмане говорят, что Иисус это пророк. 여호와의 증인에서는 성자 하나님을 부인합니다. 그냥 선지자라고 말합니다. А свидетели Иеговы говорят, что Бога Сына нету, он просто один из пророков. 제가 현장에서 이단 사이비 종교 다니는 사람 만났는데요. 그 사람들 뭐라 하냐면 예수가 그리스도 아니다라고 대적합니다. Я много встречалась на местах действия с представителями каких-то сект, ереси, и все они отрицают, что Иисус есть Христос. 근데 제가 우리 목사님한테 복음 말씀 듣고 아 예수 그리스도가 구원자구나를 깨달은 겁니다.
Но когда я послушала благую весть от нашего пастора, я поняла, что, оказывается, Иисус есть Христос, и Он Спаситель. 예수님은 이 땅에 그리스도로 오셔서 우리의 모든 구원의 조건을 완성하신 분입니다. И Иисус пришел на эту землю Христом, и Он соблюл все условия для того, чтобы быть нашим Спасителем. 반드시 우리를 구원하실 구원자는 성육신 하셔야 됩니다. Спаситель должен непременно прийти и воплоти на эту землю. 인간을 구원해야 되기 때문에 인간의 모습으로 오셔야 되죠. Так как необходимо было спасти человека, поэтому Спаситель должен был прийти в теле человека. 그리고 반드시 죄 없이 오셔서 우리 죄를 위하여 죽으셔야만 됩니다. И Он должен был быть без греха для того, чтобы умереть за наши грехи. 그리고 반드시 하나님이라는 증거로 부활하셔야 됩니다. Но в доказательство того, что Он является Богом, Он должен был воскреснуть. 그분이 예수님이 바로 그리스도라는 증거죠. И вот Он доказал, что Он есть Христос. 그래서 이 빛이 저에게 비춘 순간 제가 예수님을 믿고 구원받게 됐습니다. И вот когда на нас светит этот свет Христа, тогда мы верим в Него и получаем спасение. 그때부터 이제 말씀 받고 전도 현장 가면서 내 속에 잘못된 이 각인이 이제 내 안에 복음이 각인되고 뿌리 내리고 체질되기 시작했습니다. Значит, когда я на действие вот это шла, рассказывала благую весть, тогда я начала видеть то, что во мне запечатлилось, Сатанинские башни, все неправильное. 하나님을 떠나 있는 게 아니라 그리스도를 통하여서 나는 하나님과 함께 하고 있구나. И я поняла, что мое состояние, как оно изменилось после получения спасения. Я поняла, что я уже не нахожусь отделенным от Бога, а я, благодаря Христу, сейчас вместе с Богом. 그 그리스도가 갈보리 산에서 피 흘려 죽으심으로 나의 모든 죄와 저주 문제를 끝내셨구나. И я поняла, что я не имею первородного греха, потому что Христос своей кровью на кресте очистил все мои грехи. 그리스도가 마귀를 멸하시고 나를 구원하셔서 나는 이제 마귀 자녀가 아닌 하나님의 자녀이구나. И я поняла, что Христос пришел для того, чтобы разрушить дела дьявола, и теперь я больше не чада дьявола, а чада Божье. 그래서 그때부터 이제 나 물질 성공이 아니라 칠망대를 누리는 겁니다. И теперь я уже наслаждаюсь не на сосредоточенности на себе, на мирском, на плотском и на успехе, а наслаждаюсь семью башнями. 이제 무속, 점술, 문화 이런 거 찾아다니지 않고 칠 여정의 길을 가는 겁니다. И теперь я уже не обращаюсь к шаманам, значит, гадалкам и культуре, а я иду семью путешествиями. 나는 이제 마귀에게 끌려다니는 게 아니라 내 인생은 칠 이정표 세계복음화 여정을 가고 있는 겁니다. И сейчас меня уже не ведет за собой дьявол, а я иду путем всемирной евангелизации, следуя за 7 указателями. 그래서 시작할 때 선교사님께서 미션을 몇 가지 주셨는데 사실은 그걸 제가 하고 있는 거예요. 구원의 길을 계속 그려서 내 안에 복음을 각인시키고 있었습니다. Вот вам перед лекцией пастор дал несколько заданий. И на самом деле такие задания я тоже выполняю до сих пор. Я каждый день пишу путь спасения для того, чтобы запретить себе благую весть. 저도 칠망대, 칠여정, 칠이정표를 기도로 누리고 말씀 찾아서 계속 편집시킵니다. И я также постоянно молюсь молитвой 777 и нахожу какие-то места из Писания и постоянно подытоживаю слово. 그리고 불신자 현장 가가지고 계속해서 복음을 전하고 있습니다. И я постоянно иду на места действия и передаю эту благую весть неверующим людям. 그래서 우리가 받은 구원은 로마서 8장 31절로 39절에 사도 바울이 그리스도의 사랑에서 그 어떤 것도 끊을 수 없는 완전한 구원을 설명하고 있습니다. И также Павел говорил, что спасение, которое мы с вами получили, это совершенное спасение, которое никто не сможет у нас отнять. Римлянам 8 глава, с 31 по 39 стих. 저의 모든 과거의 상처는 아가페 사랑으로 다 치유받았습니다. Я получила исцеление от всех душевных ран, которые я когда-то получила благодаря любви Божьей Агапы. 그래서 우리는 마지막으로 원래 하나님이 우리에게 주신 하나님의 형상을 회복하고 원래 세상을 정복하고 다스리는 세계복음화의 사명을 회복하게 된 겁니다. И также благодаря этому спасению мы с вами получили восстановление первоначального человека и первоначальной миссии, которую Бог нам дал. Бытие 1 глава, 27-28 стих. 여러분 전도 현장 가가지고 한 사람에게 복음을 전해가지고 그 사람이 영접하려고 할 때 사단이 발아가는 것을 저는 현장에서 많이 봤습니다. Вот когда я отправлялась на места действия, я приводила какого-то человека к принятию, человек принимал Иисуса Христа в свое сердце, я очень много видела, как сатана препятствует этому. 이 사람이 정확한 복음을 듣고 예수님 믿고 싶어서 영접기도 하려는데 계속 전화가 계속 울리는 거예요.
Вот, допустим, какой-то человек послушал благую весть, и он хочет уже помолиться молитвой принятия, но ему постоянно звонит кто-то на телефон. 어떤 사람은 이제 영접하려고 하는데 입이 안 떨어진다 그래. 말이 안 나온대요. И, допустим, какой-то человек вроде бы хочет молиться молитвой принятия, но он не может не сказать ни слова. 영접 기도를 시키는데 평상시 말 엄청 잘했는데요. 복음 제가 전할 때는 영접하려니까 입이 안 떨어진다는 거예요. Вот или, допустим, человек хорошо разговаривает, в принципе, по жизни, но когда нужно произнести молитву принятия, не может вымолвить ни слова. 그래서 내가 이게 흑암의 귀신의 역사구나 싶어서 권세 있는 기도로 흑암을 꺾어준 다음에 영접 기도를 시키니까 따라하더라고요. И я, видя такое действие темных сил, всегда молюсь молитвой повелевания, и потом, после уже молитвы, я говорю, давайте еще раз попробуем помолиться, и тогда уже молимся молитвой принятия. 어떤 사람은 탁 영접할 때 뭐라 하냐면 내 속에 있는 뭔가 시커먼 것이 막 밖으로 나가는 느낌이었다고 말합니다. И некоторые люди, которые уже после молитвы принятия, говорят мне, вы знаете, когда я так помолился, мне кажется, что что-то из меня вышло. 진짜 예수님을 딱 영접한 사람에게 예수님 어디 계시냐고 물어보면 자기 마음에 계신다 할 때 뭔가 평안함이 임했다라고 고백하는 사람도 있습니다. Люди, которые искренне принимают Иисуса Христа в свое сердце, они говорят, что Иисус Христос сейчас в моем сердце, и у меня есть покой и мир в сердце. 어떤 사람은 얼굴 빛이 환해지는 걸 느낄 때가 있습니다. И даже некоторые люди после молитвы принятия как будто бы становятся светлее, и у них лица сияют. 우리가 예수님을 영접했다 이 말은 예수님이 보좌 우편에 앉아 계시죠. Вы знаете, что Иисус Христос сейчас сидит на престоле, 보좌의 주님이 성령으로 우리와 함께 하시는 겁니다. и Он, Духом Святым, пребывает вместе с нами. 이게 눈에 보이지 않는 영적인 과학입니다. Это невидимая духовная наука. 그래서 마태복음 28장 20절에 보면은 하늘과 땅의 모든 권세에 가진 예수님이 항상 너희와 함께 있으리라 약속하셨습니다. Поэтому в Матфея 28:20 сказано, что Иисус, который имеет всю власть на небе и на земле, будет с вами до скончания века. 마가복음 16장 19절로 20절에 읽어보면은 복음 들고 제자들이 가는 곳에 보좌에 앉으신 주님이 그들 속에 성령으로 함께 하셔서 그들이 전하는 말씀이 성취되어지도록 역사하실 거라고 약속되어 있습니다. И дальше Марка 16 глава с 19 стиха говорится о том, что когда ученики отправились на место действия, Господь был вместе с ними и делал так, чтобы они могли проповедовать, и это слово исполнялось. 그래서 전도자의 발걸음은 하나님의 모든 관심과 시선이 가 있습니다. Весь интерес Божий находится на шагах благовестника. 우리 렘넌트들에게 이런 중요한 성구를 찾아서 읽어주면서 성령으로 너와 함께하고 있음을 계속해서 각인시켜 주셔야 됩니다. Необходимо вот эти важные стихи из Библии зачитать вместе с ремнантами и запечатлеть в них, что Дух Святой пребывает вместе с ними. 자, 영접은 곧 구원이죠. Принятие — это спасение. 그러면 구원의 정확한 비밀을 알려주셔야 됩니다. Поэтому необходимо рассказать о конкретной тайне спасения. 자, 구원받았다 말은 우리 인생의 과거의 모든 문제가 해결된 거예요. Если получили спасение, это означает, что разрешились проблемы вашего прошлого. 그게 에베소서 2장 1절에 허물과 죄로 죽었던 영이 살아난 겁니다. В Ефесянам 2:1 сказано, что наша душа, дух, вернее, который был мертв, ожил. 죄와 사망의 법에서 영원히 해방받은 겁니다. Мы получили вечное освобождение по закону Духа жизни. 그래서 원죄, 조상이 지은 죄, 자범죄에서 영원히 해방받은 겁니다. Мы получили вечное освобождение от первородного греха, от грехов предков и от личных грехов. 구원은 지금 현재 문제를 해결받은 겁니다. Также спасение — это решение проблем настоящего. 지금 사탄의 권세에서 빠져나왔습니다. Это освобождение от власти сатаны сейчас, в данный момент. 요한복음 5장 24절에 보니까 사망에서 생명으로 옮겨졌다라고 기록되어 있습니다. Иоанна 5:24 сказано, что мы перешли из смерти в жизнь. 고린도후서 5장 17절에 새로운 피조물로 신분이 바뀌었다라고 기록되어 있습니다. 2 Коринфянам 5:17 сказано, что наш статус изменился, и теперь мы новая тварь. 성삼위 하나님이 성령으로 우리와 함께 하십니다. Дух Святой пребывает вместе с нами, вместе с нами. 구원은 우리의 미래 문제 해결입니다.
И также спасение — это решение проблем будущего. 우리는 빌립보서 3장 20절에 이미 천국 시민권을 소유한 상태입니다. Мы с вами уже имеем гражданство Небесного Царства, Филиппийцам 3:20. 그래서 예수님이 누가복음 10장 20절에 귀신이 너희에게 항복하는 것을 인하여 기뻐하지 말고 너의 이름이 하늘나라 생명책에 기록된 것을 기뻐하라고 말씀하셨습니다. Поэтому Иисус сказал, Луки 10:20, «Не радуйтесь тому, что бесы вам повинуются, а радуйтесь тому, что ваши имена написаны на небесах». 그리고 구원은 오는 여러 세대에 하나님이 많은 증거를 주십니다. И дальше спасение — это такое состояние, когда Бог дает много свидетельств и в грядущих веках. 우리 후대가 보고 알 수 있을 만큼 증거를 주십니다. Бог дает такие свидетельства, чтобы наши потомки могли увидеть их. 우리 불신 가족과 불신자가 보고 알 수 있을 만큼 하나님이 계속해서 우리에게 증거를 주십니다. Бог дает постоянно свидетельства, чтобы неверующие, окружающие нас люди могли это увидеть. 그래서 사도행전 1장 8절에 증인이 되리라 약속하셨습니다. Поэтому Деяние 1:8 Бог обещал сделать нас свидетелями. 세 가지의 증거를 날마다 주십니다. Каждый день Он дает нам 3 свидетельства. 말씀이 살아서 성취되어지는 증거를 주십니다. Он дает нам свидетельство того, что Божье Слово живо и действенно. 우리가 생명 살리기 위해서 기도하면은 하나님이 생명이 살아나는 기도 응답의 축복을 주십니다. Если мы будем молиться за спасение душ, тогда Бог даст нам такой ответ. 하나님이 저와 여러분에게 생명 영혼을 살릴 수 있는 전도와 선교의 증거를 날마다 주십니다. Каждый день Господь дает нам свидетельство о проповедании миссионерства, чтобы мы могли спасать души. 그래서 진짜 응답과 증거는 말씀이 성취되고 기도가 응답되어지고 전도가 되어지는 것입니다. Настоящий ответ — это когда исполняется Слово Божье, когда мы получаем ответы на молитвы, и когда получается проповедование и миссионерство. 저와 여러분의 신앙생활의 근원이 이 구원의 감사와 감격으로 시작돼야 됩니다. Начало нашего спасения — это благодарность и чувство впечатления от спасения. 그래서 구약에 이 구원의 비밀을 가장 잘 설명한 인물이 모세입니다. Лучше всего вот это состояние спасения в Ветхом Завете объяснил Моисей. 신명기 33장 29절에 이스라엘이여 너는 행복한 사람이로다. В Второзаконие 33:29 сказано: «Израиль, блажен ты, Израиль». 너와 같이 구원받은 백성이 어딨냐? Есть ли такой еще народ, получивший спасение? 어떤 문제가 와도 내가 너의 방패가 되리라. И какая проблема бы ни пришла, Бог является вашей защитой. 아무리 사단이 공격해도 내가 너의 승리의 칼이 되리라 말씀하십니다. И как бы сатана на вас не нападал, Бог даст вам победу. 대적이 너를 이길 수 없다라고 말씀하십니다. Бог сказал, что враги вас не одолеют. 네가 그 원수를 밟고 일어나 승리할 거라고 말씀하셨습니다. Бог обещал, что вы будете наступать на ваших врагов. 신약 성경에 이 구원의 비밀을 가장 잘 누리고 전달한 사람이 사도 바울입니다. А в новозаветное время лучше всего наслаждался вот этим состоянием спасения Павел. 에베소서 1장을 읽어보면은 찬송해야 될 이유가 영세전에 구원을 예정하셔서 자기에게 죄 사함을 주셨다라는 내용을 설명합니다. В Ефесянам 1 главе Павел говорит, что почему мы должны славить Бога, потому что Он еще до сотворения мира предоставил нас к спасению и, значит, искупил нас от грехов. 여러분 이 구원의 가치는 그리스도께서 생명을 주시고 우리 영혼을 살려내신 겁니다. В чем заключается ценность спасения? В том, что Христос отдал для нас свою жизнь. 우리가 구원의 감사를 누려야 되는 것은 죄와 사단과 지옥 권세에서 절대 우리 힘으로 못 벗어나는데 그리스도의 사랑으로 해방받은 겁니다. Мы не могли получить спасение от сатаны, греха и ада, но благодаря любви Христа мы получили спасение, и поэтому мы должны благодарить. 그래서 저와 여러분이 구원의 진정한 가치를 발견하면은 모든 헌신이 되어집니다. И если вы выявите вот эту ценность спасения, тогда у вас появится настоящая жертвенность. 그래서 결론에 보시면 구원에 관한 7가지를 질문하고 말씀으로 답을 얻으셔야 됩니다. И в заключение я написала 7 вопросов, которые необходимо задать и получить ответ через Слово Божье. 답은 말씀을 가지고 얻으셔야 됩니다. Нужно дать ответ Словом Божьим.
이게 세 번째 강의 때 그렸던 그 구원의 길 속에 이 모든 답이 다 들어 있습니다. И все ответы на эти вопросы содержатся в третьей лекции «В пути спасения». 오늘 우리 자신에게 질문해 보시고요. 여러분이 사역하고 있는 후대들에게 하나씩 질문해 보셔야 됩니다. Давайте сначала зададим эти вопросы сами себе, а потом уже зададим эти вопросы ремнантам. 나는 구원 받았는가? Получил ли я спасение? 그러면 왜 구원 받아야 되는가? Почему я должен получить спасение? 제가 계속 서론에 구원 받아야 될 이유를 말하고 있습니다. Я всегда во введении говорю, почему мы должны получить спасение. 어떻게 그러면 구원 받는가? Тогда как я могу получить спасение? 우리 인간의 선행, 종교, 철학, 돈으로 구원 받는 게 아니죠. Мы не можем получить спасение ни религией, ни философией, ни добрыми делами, ни деньгами. 자, 그러면 구원을 받으면 어떻게 되는가? Тогда, если я получу спасение, тогда что будет происходить? 오늘 이 강의가 그 내용이겠죠? Сегодня я говорила об этом. 그러면 구원이란 뭔가? Что же такое спасение? 이게 바로 오늘 구원의 비밀, 과거, 현재, 미래 문제 해결 메시지 나왔습니다. Я говорила вам о том, что спасение — это разрешение проблем прошлого, настоящего и 그럼 너는 будущего. 구원에 확신이 있는가? Есть ли у меня уверенность в спасении? 우리의 그 감정이 아닙니다. 눈에 보이는 это не 증거가 наш- 아닙니다. Это не наши какие-то эмоции, не что-то видимое. 우리 안에 있는 그리스도고 정확한 말씀으로 확증하셔야 됩니다. Необходимо ответить на этот вопрос именно Словом Божьим. 그러면 우리가 구원받은 증거가 뭔가? В чем заключается свидетельство того, что я получил спасение? 그래서 이거를 고린도후서 15장 13장 5절에 사도 바울이 고린도 교회 성도들한테 스스로 내가 구원받았는지 확증하라고 말씀하셨습니다. 2 Коринфянам 15:5 сказано, что Павел говорил верующим Коринфской церкви, чтобы они испытывали самих себя. Получили ли они спасение? 뭘 가지고요? 말씀을 가지고. И как испытывать себя? Через Слово. Исследовать себя через Слово. 여러분 창세기 3장에 사탄이 뱀 속에 들어가서 하와를 유혹할 때 잘 읽어보셔야 됩니다. Нам необходимо хорошо почитать 3 главу Бытия, где говорится о том, что змей обольстил Еву. 1절에 중요한 내용이 나와 있습니다. В 1 стихе говорится важная вещь. 함께 찾아서 확인해 보겠습니다. 창세기 Давайте 3장입니다. давайте откроем Бытие 3 главу и почитаем все вместе. 1절입니다. 1 стих. 읽어봐 주세요. Змей был хитрее всех зверей полевых, которых создал Господь Бог, и сказал змей жене: «Подлинно ли сказал Бог, не ешьте ни от какого дерева в раю?» 자, 뱀이 하와에게 창세기 2장 16절을 물어봅니다. То есть, получается, сатана в образе змея спрашивает Еву, используя стих Бытие 2:17. 자, 16절에 보니까 여호와 하나님이 그 사람에게 명하여 이르되 동산 각종 나무의 열매는 내가 임의로 먹되. Но в 16 стихе 2:16 Бытие сказано: «И заповедал Господь Бог человеку, говоря: от всякого дерева в саду ты будешь есть». 근데 오늘 1절에 뱀이 하나님이 참으로 너희에게 동산 모든 나무의 열매를 먹지 말라 하시더냐. Но в 3 главе 1 стихе змей спрашивает: «Подлинно ли сказал Бог, не ешьте ни от какого дерева в раю?» 마귀가 16절을 탁 던졌습니다. То есть, получается, он перевернул место в Писании, которое было сказано 2:16, Бытие 2:16. 하와가 하나님이 주시는 말씀을 정확하게 붙잡고 있는지 확인하는 겁니다. Он проверял, хорошо ли Ева держала за Слово Божье. 자, 2절에 읽어보면은 하와의 대답이 나옵니다. 여자가 뱀에게 말하되 동산 나무 열매를 우리가 먹을 수 있으나. Во 2 стихе Ева ответила: «Плоды с деревьев мы можем есть». 3절에 읽어봐 주세요. 3 стих. «Только плодов дерева, которые среди рая, сказал Бог, не ешьте их и не прикасайтесь к ним, чтобы вам не умереть». 자, 하와가 뱀에게 대답하는 내용인데 하와의 영적 상태는 정확한 언약을 희미하게 붙잡고 있었습니다. Здесь мы можем видеть духовное состояние Евы. Мы можем видеть, что Ева держалась не точно за завет. 마귀는 지금도 우리 속에 하나님이 주시는 말씀을 언약으로 붙잡고 있는지 물어보는 겁니다. И
вот сейчас сатана тоже постоянно спрашивает нас и проверяет, держимся ли мы за Слово Божье, как за завет. 그러니까 마귀가 보니까 하와의 영적 상태는 하나님의 말씀이 정확하게 붙들려 있지 않아. 그러니까 바로 4절, 5절 바로 치고 들어와서 마귀 메시지를 줍니다. Дьявол спросил Еву и понял, что она не держится за завет, что она не точно ухватила за завет Божий, поэтому в 4-5 стихе он сразу начинает давать ей свое послание. 4절, 5절 읽어보겠습니다. 4-5 стих зачитаем. «И сказал змей жене, нет, не умрете, но знает Бог, что в день, в который вы вкусите их, откроются глаза ваши, и вы будете как боги, знающие добро и зло». 바로 마귀 메시지 주죠. 4가지. Это действие, это послание сатаны, 4 вида посланий. 저와 여러분이 하나님의 말씀을 놓치면 사단이 주는 메시지가 우리 안에 자리 잡게 됩니다. 그걸 불신앙이라고 합니다. А если мы с вами упускаем Божье Слово, тогда сатана сразу дает нам свое послание, и оно поселяется в нас, и это называется неверие. 자, 마귀 메시지가 들어오고 나서 6절에 보면은 하와의 상태가 기록되어 있습니다. 6절 읽어보실까요? Значит, Ева послушала послание сатаны, и в 6 стихе говорится о ее духовном состоянии, которое стало после послания сатаны. Давайте зачитаем. «И увидела жена, что дерево хорошо для пищи, и что оно приятно для глаз, и вожделенно, потому что дает знание, и взяла плодов его и ела, и дала также мужу своему, и он ел». 먹음직, 보암직, 지혜롭게 할 만큼 탐스러워 보였다라고 기록되어 있습니다. И сказано, что она увидела, что дерево хорошо для пищи, что оно приятно для глаз, и вожделенно, потому что дает знание. 자, 보세요. 하와가 마귀 말 듣고 생각하고 마음에 담고 스스로 걸어가서 선악과 열매 밑에 가서 열매를 따서 스스로 먹었어요. Вот смотрите, Ева послушала слов сатаны, его послание. Она вложила это в свое сердце и мысли. Она сама пошла к этому дереву, познания добра и зла, сама взяла его плодов и сама съела. 정확히 말하면 뱀이 꼬리로 선악과 열매를 탁 쳐서 따가지고 하와를 줘야 되잖아요. Но вообще, змей мог бы просто взять это плод, да, и подойти к Еве и дать ей в руки. 마귀는 말만 합니다. 근데 스스로 생각하고 마음 먹고 걸어가서 행동해서 따 먹고 자기 아담에게 또 가서 아담 줬어요. Но дьявол просто сказал свое послание, и Ева сама подумала, сама приняла решение, сама пошла, сама взяла этот плод, сама съела и еще мужу своему дала. 사단이 우리의 생각 속에 마음 속에 사탄의 메시지를 넣어서 스스로 선택하고 결정하게 하는 겁니다. Сатана дает нам свое послание, и мы тогда начинаем думать, размышлять над этим посланием, вкладывать его в свое сердце, принимать такое решение и самостоятельно поступать по этому посланию, принимать такое решение. 하나님이 인간을 만들 때 하나님의 형상대로 만들어서 자유 의지를 주셨다라는 것을 알고 있는 거예요. Потому что сатана знает, что Бог сотворил нас по своему образу и по подобию, и мы имеем свободу выбора. 지금도 하와를 유혹했던 마귀는 우리 속에 사탄의 메시지를 넣어서 우리 스스로 죄를 짓도록 만드는 거예요. И вот это сатана, который когда-то обольстил Еву, обольщает сейчас и нас с вами, дает нам свое послание и делает так, чтобы мы самостоятельно уже совершали грехи. 자, 그러면 아담은 누구의 말을 듣고 먹었죠? Адам послушал чьи слова и поэтому съел плод познания добра и зла. 사람의 말을 들었어요. Он послушал слова людей. 자기 부인의 말 들었다고요. Он послушал слова своей жены. 그럼 아담 영적 상태도 말씀이 언약이 희미해져 있는 거예요. И почему он так сделал? Потому что в нем тоже не было точного завета, в нем завет был неточный. 저와 여러분의 신앙생활을 어떻게 하셔야 되느냐? Как мы с вами должны вести жизнь веры? 사람의 말이 아닌 세상의 이야기가 아닌 마귀의 메시지가 아닌 하나님이 강단을 통하여서 주시는 생명의 말씀을 붙잡고 살아가셔야 됩니다. Мы с вами должны жить, держась не за слова людей, не за слова этого мира, не за слова сатаны, а должны жить, держась за Слово Божье, которое Бог дает нам с кафедры каждую неделю. 마귀는 하나님의 말씀을 놓친 모든 것을 파고 들어와서 인간을 다 무너뜨릴 수 있어요. Если человек упускает Слово Божье, сатана сколько угодно может входить к такому человеку и приводить его к погибели. 마태복음 4장에 보면은 마귀가 예수님을 시험하는 장면이 나옵니다. В Матфея 4 главе говорится о том, что сатана искушал Иисуса. 한번 찾아서 읽어보실까요? Давайте откроем, зачитаем. 자, 마태복음 4장 1절부터 4 глава. 11절에 Давайте зачитаем с 1 стиха по 11 стих. 마귀가 세 가지를 가지고 예수님을 시험합니다.
Сатана 3 видами искушений искушал Иисуса. 그런데 예수님은 구약 성경의 정확한 언약을 붙잡고 마귀를 물리칩니다. Но Иисус отгонял сатану, ухватившись за точные слова из Библии. 4절을 읽어보도록 하겠습니다. 4 стих зачитаем. Он же сказал ему в ответ, написано, не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. 자, 마귀가 육신적인 것을 주면서 영적인 것을 빼앗으려고 속이려 할 때 예수님이 신명기 말씀을 이용하시면서 기록되었으되 이 말은 말씀이죠. Когда сатана пытался обольстить Иисуса плотским и забрать у него духовное, тогда Иисус вспомнил слово, которое записано во Второзаконии, и сказал ему, написано, 사람이 떡으로만 살 것이 아니요 하나님의 입으로부터 나오는 모든 말씀으로 살 것이니라. не хлебом одним будет жить человек, но всяким словом, исходящим из уст Божьих. 그리고서 7절에 읽어보실까요? Зачитаем 7 стих. Иисус сказал ему, написано также, не искушай Господа Бога твоего. 마귀가 예수님의 성전 꼭대기로 올라가서 뛰어내려라 천사가 받을 것이다 하면서 명예심을 자극합니다. Иисус сказал, сатана сказал Иисусу, взойди значит, на храм и сбросьте с него, потому что ангелы тебя подхватят. 예수님께서 또 기록되었으되 말씀을 선포하십니다. И тогда Иисус снова говорит ему, написано, 주 너의 하나님을 시험하지 말라 하였느니라. 신명기에 기록되어 있습니다. во Второзаконии написано, не искушай Господа Бога твоего. 마지막으로 마귀가 예수님을 높은 산으로 데려가서 천하만국을 보여주면서 전 세계 것을 다 줄 거라고 유혹합니다. И последнее искушение сатана возвел Иисуса на высокую гору и показал ему все царства мира и сказал, если поклонишься ты мне, тогда я дам тебе все богатства, все царства мира. 그래서 마귀의 본심을 딱 드러냅니다. 경배의 대상을 바꾸라. И здесь проявляется суть дьявола. Он хотел поменять объект поклонения. 10절을 읽어보겠습니다. 10 стих зачитаем. Тогда Иисус говорит ему, отойди от меня, сатана, ибо написано, Господу Богу твоему поклоняйся и Ему одному служи. 예수님이 또 예수께서 말씀하십니다. Здесь сказано, Иисус говорит ему, 사탄아 물러가라. 주 여호와 하나님께만 경배할지라고 말씀을 선포하십니다. он сказал, написано, Господу Богу твоему поклоняйся и Ему одному служи. 아담과 하와는 하나님의 말씀을 놓친 영적 상태 속에서 마귀에게 속았습니다. Из-за того, что Адам с Евой упустили Божье Слово, поэтому они легко поймались на обман сатаны. 예수님은 마귀가 시험할 때 정확한 언약 붙잡고 승리하셨습니다. Но Иисус одержал победу в искушениях дьявола, потому что Он держался за Слово и конкретно держался. 하나님의 말씀은 살아서 역사하고 있습니다. Божье Слово живо и действенно. 요한복음 1장 1절의 말씀은 곧 하나님 자신입니다. Иоанн 1:1 сказано, что Бог есть Слово. 말씀은 우리 영혼의 양식입니다. И также Слово является нашей пищей. 말씀은 에베소서 6장 17절에 마귀를 물리치는 무기라고 기록되어 있습니다. И также написано, что Слово Божье является нашим орудием. 요한계시록 읽어보면은 예수님의 입에서 말씀의 칼이 나오고 있다라고 기록되어 있습니다. И также в Откровении говорится о том, что Иисус говорит о Слове Божьем. 우리 후대들에게 무엇을 심겨 주어야 될까요? Что мы должны посеять в наших потомках? 정확한 복음 말씀 심겨 주셔야 됩니다. Мы должны посеять в них точное конкретное слово благой вести. 우리 후대들에게 네가 왜 구원 받아야 되는지 정확한 말씀으로 진단하고 설명해 주셔야 됩니다. Мы должны конкретно рассказать ремнантам о том, почему мы должны получить спасение, и через Слово Божье, через места из Писания поставить им диагноз и дать понять, почему им нужно спасение. 저와 여러분이 복음 말씀에 사로잡혀서 어떤 사람을 만나도 복음 말씀으로 인생의 답을 줄 수 있으셔야 됩니다. Мы с вами должны быть понуждаемы Духом Святым, понуждаемы Словом Божьим для того, чтобы мы могли любому человеку дать ответ. 그래서 저의 강의 안에 보면은 설명은 별로 없고요. 성경 구절만 다 적혀져 있습니다. Если посмотреть на содержание моих лекций, можем видеть, что там особо нету каких-то объяснений, а просто записаны места из Писания. 제가 저희 담임 목사님한테 배웠습니다. Я этому научилась от пастора нашей церкви. 하나님의 말씀을 설명하려고 하지 마라. 선포해라. Он говорил всегда, не пытайтесь объяснять Слово Божье, просто говорите его, провозглашайте. 뭐 예화를 들고 간증하는 거 그거 하지 마라. 살아있는 하나님의 말씀을 입에서 선포해라. 대언해라. 이렇게 항상 말씀하십니다.
Он всегда говорит, не говорите о себе, что не свидетельствуйте, а просто провозглашайте Слово Божье. 엠마오로 가는 제자들에게 예수님이 말씀을 포럼해 줬을 때 그들의 영안이 열리면서 이 말씀이 깨달아지도록 하나님이 역사하셨다라고 기록되어 있습니다. В книге, по-моему, господи, я не помню, какое Евангелие, от Луки говорится о том, что ученики шли в Имаус, и тогда встретился Иисус, и Он провозглашал им Слово Божье, говорил о Писаниях, и поэтому у них открылись духовные глаза. 성경에 읽어보면은 주께서 제자들의 마음의 문을 여사 성경을 깨닫도록 역사하셨다라고 기록되어 있습니다. Написано в Писании, что Иисус говорил Слово Божье, и тогда сердца учеников открывались. 성경 말씀을 전달하면 성령이 역사하시기 시작합니다. Если мы будем передавать Слово Божье таким, какое оно есть, тогда Дух Святой будет действовать. 성령 하나님께서 들려지고 믿어지고 깨달아지도록 가르치신다라고 성경은 약속되어 있습니다. Потому что в Библии написано, что Дух Святой, Он будет помогать, Он будет учить, чтобы люди, которые слышат Слово Божье, могли его понять, могли в него поверить и могли его услышать. 그래서 우리가 말씀을 준비하고 전달하기 전에 메신저가 말씀에 사로잡히셔야 됩니다. Поэтому до того, как передавать Слово Божье другим людям, в первую очередь сам проповедник должен быть схвачен Словом Божьим, понуждаем Словом Божьим. 그리고 기도로 많이 준비하셔야 됩니다. И также необходимо очень много готовиться в молитве. 성령께서 역사하셔서 말씀이 들려지고 믿어지고 깨달아지도록 지금 역사해 달라고. Необходимо просить постоянно, чтобы Дух Святой действовал и позволял людям услышать благую весть, поверить в нее и осознать ее. 저는 대예배 드릴 때 제가 말씀을 받을 때 계속 기도하면서 30분 동안 말씀을 집중해서 듣습니다. Вот я всегда, когда нахожусь на богослужении и слушаю слово, которое дается с кафедры, я всегда сосредоточенной в молитве это слово принимаю. 오늘 메신저를 통하여서 주시는 하나님의 말씀이 나에게 깨달아질 수 있도록 역사해 달라고 계속 기도를 하면서 예배 시간 말씀을 듣습니다. Я постоянно на богослужении молюсь и прошу Бога, чтобы Он дал мне благодать осознать то слово, которое я слышу. 그리고 저는 слышу. 예배가 끝나면은 월요일부터 토요일까지 그 성경 구절을 다 찾아서 그 본문 내용을 다 읽어봅니다. И потом уже в течение недели я каждый день нахожу места из Писания, которые давались нам в слове с кафедры, и зачитываю их, и зачитываю самое, то, что важное место из Писания, которое было темой. 9시에 제가 유년부 메시지 설교할 때도 제가 하는 메시지 성경 구절 다 찾아 읽어봅니다. И также я те лекции, которые передаю, когда я тоже все места из Писания нахожу и зачитываю. 오전 예배 때 받았던 말씀 성경 구절 다 찾아서 확인합니다. Когда я принимаю какое-то слово Божье, я всегда зачитываю места из Писания. 오후 예배 때 저희 목사님이 판서에서 설교하시는데 판서했던 성경 구절 다 찾아서 확인하고 묵상하고 기도합니다. И на втором богослужении, когда у нас проходит в церкви, да, я тоже принимаю это Божье Слово и потом зачитываю все места из Писания и размышляю над ними. 그리고 현장 가면은 그 정확한 말씀을 다시 전달해 줍니다. И потом уже, когда я отправляюсь на места действия, я снова это точное Слово Божье передаю на местах действия. 말씀으로 모든 사람을 살려내셔야 됩니다. Потому что необходимо спасать всех людей именно Словом Божьим. 제가 기도하고 잠시 쉬었다가 다음 강의하도록 하겠습니다. Я помолюсь, и мы будем отдыхать. 하나님, 말씀 나누는 이 시간에 우리와 관련된 모든 것에 하나님의 나라가 임하도록 역사하여 주옵소서. Бог воздействует, чтобы сейчас Божье Царство сошло на всех местах действия, где сейчас слушают Слово Твое. 정확한 말씀이 우리 안에 먼저 편집, 설계, 디자인되도록 은혜를 허락하여 주옵소서. Господь, дай нам благодать в первую очередь, чтобы в нас эта благая весть была запечатлена, стала нашим корнем и сущностью. 저희들이 가서 사역하는 모든 현장에 정확한 복음 말씀만 심부름할 수 있도록 인도하여 주옵소서. И веди нас, чтобы мы, когда отправимся на места действия, могли передавать только лишь благую весть. 말씀이 살아서 역사하심을 보게 하여 주옵소서. Помоги нам увидеть, что на самом деле Слово живо и действенно. 살아계신 예수 그리스도 이름으로 기도드리옵나이다. 아멘. Молюсь во имя живого Иисуса Христа. Аминь.